Далее. Замечательный комплекс, который изначально служит для лечения и профилактики заболеваний респираторной системы, это Pulmoklins. Он уникален тем, что там собраны все соединения на сегодняшний день, которые в той или иной комбинации или пропорции использовались достаточно долгое время в системе народной медицины в виде жидких экстрактов, в виде сухих экстрактов. Компания взяла на вооружение многолетний опыт, который основан именно на наших, на русских, на российских, на украинских традициях применения фитосборов в лечении заболеваний респираторного тракта. Поэтому данный препарат, он является уникальным. Хочу вам сказать, есть данные о том, что на сегодняшний день, имея на вооружении одну из острых социальных проблем, как туберкулез, дополнение к традиционной противотуберкулезной терапии данного комплекса позволяет на 15-20% быстрее добиваться ремиссии. Это доказано. То есть это говорю не я, это говорит фтизиатрическая служба, то есть о том, о чем мы можем